Артамонова. Здравствуйте. На сон грядущий в легких слышу свист, откашливаюсь прозрачной слизью, подкашливаю. Пропивала от кашля и травы грудного сбора. АТФ выписала пневмонорм популин, пока посылка не пришла. Не знаю, от чего это и как еще можно полечить прозрачная мокрота и кашель. Прозрачная мокрота и кашель может быть следствием не только заболевания легких, это может быть следствием заболевания сердца. Особенно в вечернее время такой свист и мокрота могут отходить в случае, если есть ишемическое заболевание сердца, формируется сердечная недостаточность. Что я рекомендую делать? Первое. На протяжении дня делайте глубокие вдохи и выдохи через таблетку валидола. Берете полтаблетки валидола, кладете себе в рот, делайте медленные глубокие вдохи с ментолом, наполняя легкие, выдохи с ментолом. Дальше второе. На протяжении дня пейте молоко с добавлением 1 чайной ложки смальца или бараньего жира или какого-либо жира еще. Третье. Делайте ингаляцию просто с солевым раствором. Берете физраствор, добавляете физраствор можно добавить 1-2 капли эвкалипта, добавить в камеру ингалятора и делать на протяжении дня вот такие ингаляции. Также в случае, если это не исчезнет, можно попробовать сделать с 1-2 каплями препарата гидрокортизон. Делать такие ингаляции 5-7 минут 2 раза в день, это заметно улучшит ваше состояние.